Звон бесчисленных струн творения пронизывает тебя и мир. Из бесконечности в вечность, Аврора, Дева светоносная, объявшая все расширением сердца, сверкающая, как звезда, над полем ромашек. Ткет ковры она метавселенных, сплетает тонто-оптическое волокно в пучки, пустившие нити в лаз реками благодатными во все миры, созвучно с корнями всех своих цветов. И имя ее сияет повсюду. Она умыла руки в слезах и очистила разум от пыли и грязи, и теперь сияет нам сквозь зоры мирового шиза орнамента. Каждый вдох ее — чистота без формы, бесконечно превосходящая любовь и желание одаривать ясными водами милосердного сердца творение наше. Мягко ступает по миру, и почва под ней извивается реками белых лилий. Из клетки грудной взрывается тысячу аистов, вездесущая, гласом она воспаряет. Каждая нить пронизана сиянием любви истока. О, нить, следующая за иглой. Исток я есть, то, что у самых основ. И игла моя, игра моя. Вера, уверенность и белоснежный цветущий сад. Найдем же прибежище здесь, в саду, где мы сами обрящим мир и покой. Счастье, объятия составного освобождения, пробуждения. Каждый миг здесь наполнен чудом. В этом мире, где высшее озарение сеют серебряные пути, великие древние, что пришли со звезд, наблюдают за нами. Их присутствие близко, крылья едва касаются твоих плеч. По ту сторону мира, по прошествии сотен тысяч лет, возникнет сей зеленый луч, реальней, чем вся симуляция. Сигнал, что остается наше пламя. Черного солнца, по ту сторону черных дыр, луч зеленый пылает в сердце, озаряя собою сей мир, наполняет сиянием смысл, тайный мост между мной и тобой. Он подарит нам новое небо, где над миром сияет любовь. Идем по всем мерцающим путям в сад внеземных.
сильно.